Или мы выключаем Украину как политического актора, как бы или она будет нам гадить там еще там, сотни лет. Зачем нам это там, десятки лет, зачем, для чего, непонятно. Без ликвидации этого политического режима, как бы, да, без смены его, ну, я думаю, что мы проблему не решим. Вот, к сожалению, это так. Ну и плюс, как бы, да, все равно это тот формат, который выгоден нашим противникам. Мы никогда не были закрыты для переговоров, но, к сожалению, складывается ощущение, что. И последние недели это только подтвердило, что весь Запад вынужден вращаться вокруг амбиций и фантазий одного человека. І це не Дональд Трамп, якщо ви подумали, що я на нього намікаю. Це Зеленський Україна, вона уже давним-давно все проиграла, вона вже нічого не виграє. Його больше не буде. Схоже, на болотах знову паніка. Бо ж якби у них все було за планом, невже б путіністи так сильно біснувалися та брязкали зброєю? І це в той час, коли росіяни то погрожують Путіну? Я хочу, щоб не вернули моєго сина. І я придам это ласки всему. Хоч на Красною площадь я пайду й я... себя. там. ну вірніть моєго сина, пожалуйста. А так це вже щось новеньке. Цікаве, тюрка, невже матері окупантів вірять в те, що Путін почує і відреагує. Хоча знаєте, мабуть, таки вірять, раз вмиваються сльозами на камеру, а даремно. Бо в цей час Крем спокійно запускає нову партію, бо його конвер смерті продовжує працювати. Тож про це і не тільки далі у випуску. Ну а я Інна, на бок. тож поїхали, поговоримо. Мы опять бьем по хвостам, мы опять отстаем, мы опять, я уверен абсолютно, что никаких выводов серьезных из того, что произошло между Израилем и Ираном, не сделано. Потому что такой задачи, я думаю, пока еще даже не стоит. Вы можете, так сказать, меня больше сюда не приглашать, но, к сожалению, это, Почему? скорее всего, так. И это кому-то не понравится очень сильно, то, что я говорю. Вопрос в том, что на самом деле у нас настолько неповоротливая система выстроена. А если субъядерным боеприпасом жахнут по нашему Северному флоту, нам можно тогда ядерным оружием ответить? Нет. Потому что это не ядерный взрыв. Ну и что? Ну, а у нас сейчас в доктрине да. записано очень четко условие применения ядерного оружия. И там отнюдь не только ядерный взрыв. А по кому? Мы тоже это четко прописали. А по кому? Это может быть как и по неядерным Все странам. будут отрицать. Да ну ладно. Кого -то волнует? Это а что, да. тут официально заявлять, что ли? Ну, я очень-очень сомневаюсь, и, Андрей, что Андрей, у нас есть четкое помню, как... понимание, что делать. Он... Это очень сложный вопрос, по кому нам потом бить. Табуть дівана да так, та будуть зроблено так, що адрес откуда це прилетело, не буде очевидним. Бо путінські блазні грузнуть у брехні і посилюють терор, щоб вочевидь заглушити власну провину та всі свої невдачі, але називають це силою. Хоча все те, про що заявляє пропагандист Міхеєв, це панічний конвеєр нищення цивільних, бо інакше терористи та вбивці не вміють, тому на болотах. Знову нам погрожують. Или воевать, как бы, или я не знаю, так сказать, тогда так сказать, зачем к чему все эти разговоры. Вот. Уничтожение инфраструктуры, энергетической, транспортной мосты, которые до сих пор стоят, по которым ездят в том числе и военные транспорты, да, и все, что с этим связано. Энергетические объекты, что касается даже атомных станций, не знаю, нам все равно, пусть они там что с ними хотят, то и делают. Вот. Но это опять же моя личная точка зрения: когда мы этого не делали или не делаем, это только затягивает боевые действия. Да? То есть я считаю, что это надо делать вот, потому что или мы выключаем Украину как политического актора, как бы, или она будет нам гадить там еще там, сотни лет. Зачем нам это там десятки лет? Зачем, для чего? Непонятно. Нынешний политический режим в любом случае крайне удобен для тех сил на Западе, которые настроены антироссийские. Они с их помощью будут там что угодно делать, сваливать на украинских активистов, то что-нибудь там взрывать. Сами будут там, какая там МИ-6 там будет взрывать что-нибудь, да, а валить все будет на Украину, вот, на Зеленскую и все остальное. Поэтому без ликвидации этого политического режима, как бы, да, без смены его, ну, я думаю, что мы проблему не решим. Вот, к сожалению, это так. Ну и плюс, как бы да, все равно это тот формат, который выгоден нашим противникам. Что касается отключения электроэнергии, ну вот зима наступает. В общем, так или иначе, все равно холодно будет, не холодно, а без электроэнергии довольно сложно. Поэтому я бы этому уделял прям особое внимание. Вот, действительно, эти удары последний год, полгода, по крайней мере, точно стали более системными и более мощными. Я считаю, что надо по возможности наращивать и мощность этих ударов, потому что решать все эти вопросы живой силой, как бы это, что называется, не тот путь. Ну, а иншой путинской блазнень Соловьев пошел еще дальше и начал погрожать не только нам, а и тем, кто поддерживает Украину. Смотрите, мы же видим, что сейчас происходит? Наносится активный удар по нашим нефтеперерабатывающим заводам. Это что, Украина делает? Да нет, конечно. Это через Украину выбивают британцы и те же американцы, которые дают разведданные и доводят. У меня только один вопрос: а мы когда-нибудь уже начнем обращать на это внимание? Сколько раз на этой передаче <космотворение> я поднимал вопрос о ПВО? Нет, я понимаю, что, наверное, гениальная идея отключать мобильный интернет, и от этого сразу перестает все лететь. Я понимаю, что гениальная идея водить ковер, после чего вдруг люди не могут перелететь и в сезон отпусков, сидят в аэропортах. Это здорово помогает. Я только не понимаю, чему. Потому что это все здорово помогает, но только обломки, как сейчас говорят, сбитых беспилотников, наносят такой ущерб, что не понимаешь, а за это кто-то отвечает, собирается у нас в стране. Это не все, потому что темп по Украине у них сейчас номер один. Тоже лунают и такие заявления. говорят в русской Одессе и всегда говорили, это две большие разницы. Там градус нужно повысить по максимуму, я считаю. Потому что, ну, слушайте, сколько можно, можно подпитывать украинские иллюзии о том, что они могут тоже чего-то выиграть и победить. Вопрос надо ставить так. Тут действительно, выиграет ли чего-нибудь Великобритания? А уж Украина, она уже давным-давно все проиграла, она уже ничего не выиграет, ее больше не будет. Чтобы бы каких иллюзий не было. Спо... Только надо лишить людей иллюзии о том, что это м -м, может как можно как-то пропеклять и от этого уйти. Поэтому здесь, чем а, серьезнее вообще режиму, да, ну, понятно, что получается, что мы сейчас вот говорим на том же языке, на котором говорят наши противники. Наши противники это делают, а мы почему-то этого сделать не можем. Чем чем больше мы тянем, тем больше погибнет тех же самых жителей э, Малороссии. Как вам? Напишите в комментариях. Ну а я же не могу пройти повз еще одну заяву. Я просто очень хочу, чтобы вы бачили, насколько пидла и никчемна российская пропаганда. России никогда не позволит, чтобы ее учили уму разуму как хотят в НАТО. Генеральный секретарь НАТО, он никто, он попугай, который там может что-то там говорить по написанному его референдуме. А руководят НАТО американцы, потому что первым замом у Генсека является американец, командующий объединенными э, вооруженными силами НАТО, американец. Ну и вообще НАТО это инструмент Соединенных Штатов по управлению Европой. Вот. Поэтому что там Рют говорит, ну, как повод для информационных э, сообщений, да. А серйозно відноситися к ньому я би не став. Знаєте, усі ці їхні заяви та погрози це насправді свого роду агонія. Тож кремлівські пацюки можуть крутити слово мощне скільки завгодно. Ну а ми ж знаємо правду. І вся ця їхня могутність це насправді страх. А їхні удари це злочини та тероризм, яким вони намагаються перекривати великі втрати у боях за Покровськ. Ну і звісно, на інших напрямках. Речі зараз вони це активно роблять і прихованою мобілізацією, ну а ще вербуванням строковиків на контракти і набором резервістів для так би мовити охорони значимих об'єктів, який росіяни посилили в багатьох регіонах. І російські матері заволали, прийшли перед фактом поставили, що 5 хвилин на збори, і ти уїжджаєш. Я в час була на роботі, он вроді теж в штабі працював, як в звичайному режимі. либо в штабе, либо в наряды ходит, либо еще что-то делает. И тут все на сборы 5 минут. Сейчас он э, периодически, редко, но выходит на связь. То есть он вчера отправился убыл. Э, сегодня он написал о том, что да, прибыл, но не знаю где, где-то в блиндажах, где-то что. Я не понимаю, где мой сын. Завтра его куда-то на камазах вывозят, увозят. Никто ему ничего не говорит. Почему-то в сотках он числится снайпер. Разведчик, он не снайпер, он потом связист, там что-то вроде как его переводят сегодня. Я знаю, что я не одна такая в этой стране. Но на данный момент я одна. У меня единственный сын. Я сирота, у меня никого нет. Я хочу, чтобы мне вернули моего сына. И я придам это глазки всему. Хоч на Красною площадь я пойду, я с*** тебя. Але скільки б ця росіянка не вмивалася сльозами на камеру, це не допоможе. По-перше, Путін не почує. Ну а по-друге, зважаючи на те, що зараз відбувається у них на фронті. Бо дивіться, які я ще зізнання знайшла. Зараз ми находимся... прячемося від всіх, питаєш. Пытаюсь... Уйти, потому что нас, если поймают, нас обнулят. Это сто процентов, потому что мы много чего знаем. Там лежали трупы. Я, я вам просто не могу объяснить это. Если был бы телефон, я бы снял. Без минометного подготовки, без артиллерийной подготовки нас просто тупо обнуляли. Скажу вам правду, нас обнуляли. обнуляли так, щоб нікому нічого не було. Звісно, усе це пропаганда Путіна ретельно приховує, як і проблеми, з якими зараз все більше стикається Російська Федерація. А в них то дивіться як весело. Близько 300 працівників ядерного об'єкта в Ульяновській області вийшли на масовий страйк через невиплату зарплати. Знову ж таки, в марних надіях, що їх почують. Мы орган энергосбыта Недра Дублянуская область работаем на неаре на площадке МБИК 2005 года. Последнее время с июня месяца у нас пошли задержки зарплаты. Месяц в месяц идет на месяц на полтора, соответственно задержка отпускных, командировочных, задержка э -э аванса и всего остального. Сейчас на данный момент э, подходит за детство за два месяца. Просим вас разобраться с этой ситуацией, помочь нам, потому что уже вообще не, не, нечем уже и кредиты платить людям, и долгов много накопилось, и все остальное. На данный момент, соответственно, на площадке Индии, где мы работаем, соответственно, бытовые условия тоже и туда туалеты, соответственно, тоже переполнены, не откачиваются. Вода не привозится, а покупается за свой счет. Обеды отменили. Обеды отменили, питания нету давно. Транспорт, соответственно, собираемся тоже сами как можем, потому что транспорта нету. Востовики, которые живут у нас в доме, соответственно, тоже выселяют. Под вас включають, але царю абсолютно байдуже, навіть до власних людей. Він готовий будувати ядерні об'єкти, але йому плювати на тих, хто їх будує. Тож, як бачите, що б вони там не заявляли, ми продовжуємо боротися. А наші сили оборони продовжують вибивати окупантів з нашої української землі. І їм зараз дуже потрібна наша з вами підтримка. Я нагадую, я збираю на авто для артилеристів НГУ. Тому, будь ласка, скануйте QR-код і долучайтеся, бо важлива кожна кожнісінька гривня, ба більше маленьких донатів не буває. Ну а з вами була я Інна Набок. Пам'ятайте, ми обов'язково вистоїмо попри все і будь-що будь И берегите себя, берегите Украину. И увидимся в следующем выпуске.